Хотите, чтобы ваш телевизор также круто смотрелся и висел вплотную к стене? Тогда это видео для вас. В большинстве проектов дизайнеры рисуют ниши и углубления в стене для кронштейнов, но это больше усложняет, чем решает данную задачу. Чтобы получить такой результат, нужно подобрать правильную модель телевизора и кронштейна к нему. Здесь установлен телевизор Samsung на данном кронштейне. Все, что вам остается, сделать розетки в плоскости стены за телевизором. А лучше купить его в Swan Connect Box, и тогда за ним ничего, кроме кабель-канала, делать не придется. Подписывайтесь, у нас много полезных советов по ремонту.